Жаркое солнце пекло с небес, отражаясь от асфальта на парковке у торгового центра. Темно-синий седан Kia, припаркованный в центре ряда, оказался в ловушке невыносимой жары. Внутри машины, на заднем сиденье, бедная кошка по имени Лайла страдала от теплового удара. Температура внутри автомобиля превышала 60 градусов. Маленькая пушистая комната мучительно дышала и, беспомощно царапая стекло, выла от страха. Мелкие капли пот выступали на ее лбу. Она замирала, чувствуя, как вокруг нее закипает жизнь. Тем временем мимо проходили люди. Семьи с детьми смеялись и разговаривали, парочки обнимались, а также одиночные прохожие, погруженные в свои мысли, не замечали или, быть может, намеренно игнорировали страдания Лайлы. Некоторые из них даже достали свои смартфоны, чтобы снять происходящее на видео. Они смеялись, комментируя ситуацию, но никто не собирался значительно помочь ни животному в беде, ни той, кто оказался в ее бедственном положении. Охранник по имени Стас, который стоял в тени, трижды постучал в свой телефон, пытаясь вызвать диспетчера. Но его усилия оказались напрасны, и его голос терялся среди гулкой толпы. Он стиснул зубы от злости и безнадежности, наблюдая, как жизнь вокруг него продолжает течь, не замечая беспомощной судьбы кошки. Но в этот момент на парковку заехал электрик Илья. Серебряная машина с автоматическими стеклами остановилась, и Илья вышел усталый после долгого рабочего дня. Он спорил с самим собой о том, как быстро все прошло, когда внезапно его внимание привлек звук, доносящийся из машины. Илья взглянул на темно-синий седан, и его сердце сжалось от сострадания. Увидев, что внутри находится маленькая кошка, он почувствовал, что промедление будет равносильно предательству. В этот момент он осознал, что не может просто проходить мимо. Он направился к машине. Видя, как Лайла жалобно стонет, он обдумал, что делать. Через мгновение он уже держал в руке камень. С силой и решимостью разбил стекло. Трещины разлетелись по всей поверхности, а осколки заискрились на солнце. Бедная кошка, напуганная и встречая новую опасность, перепугалась, но в следующее мгновение Илья осторожно вытащил ее из автомобиля, глядя ей в глаза и пытаясь показать, что она в безопасности. Он стремительно направился к ближайшему фонтану, вспоминая, как в детстве любил наблюдать, как струи воды взмывают в воздух. Быстрее, чем могло бы показаться, он поместил Лайлу в прохладные струи воды, ветер обдувал ее, и вскоре она начала приходить в себя. Ее дыхание выравнивалось, и от агрессивного стресса в горле оставались только легкие всхлипы. Во дворе толпа потихоньку собиралась, и люди наконец начали осознавать ситуацию. Некоторым стало стыдно за свое равнодушие, и они принялись обсуждать поступок Ильи, хотя совершенно не знали, через что он и Лайла прошли. Но счастье Ильи и Лайлы не длилось долго. Хозяйка автомобиля, Лидия, красивая, но капризная женщина, появилась на месте происшествия и, увидев разбитое стекло, не сдержала своего гнева. Она задыхалась от возмущения и, размахивая руками, начала обвинять Илью в вандализме, крича, что он испортил ее машину. «Ты как посмел? Это же моя собственность!» Выпалила она, указывая пальцем на него, и ее гнев казался готовым выплеснуться. Илья, пытаясь оставаться спокойным, объяснил, что действовал ради спасения жизни кошки. И это было не просто решение, это было его внутреннее призвание, которое заколебалось при мысли о том, что он мог бы не помочь. Его голос звучал чуть дрожащим от эмоций. «Это не просто кошка, она умирает», – произнес он, глядя ей в глаза. «Сохрани ее жизнь, это важнее любой машины». Лидия, однако, не собиралась принимать его слова и продолжала кричать, напоминая всем о своей собственности и о том, какую дорогую машинку она приобрела. Люди в толпе начали обмениваться взглядами, некоторые шептались о правомерности инициативы Ильи.
Ситуация накалялась, и в воздухе повисли напряженные нотки. Вскоре на место происшествия прибыли полицейские. Лидия продолжала настаивать на том, что Илья должен нести ответственность за повреждение ее автомобиля, как будто более важным было стекло, чем жизнь. Офицеры, выслушав обе стороны, решили, что необходимо вызвать ветеринаров, чтобы оценить состояние кошки. Скоро прибыла скорая помощь для животных. 4 ветеринаров, быстрыми шагами преодолевавших расстояние, стали суетиться вокруг, осмотрели Лайлу и подтвердили, что состояние кошки критическое. Лайла тяжело дышала и выглядела совсем измождённой. В это время Илья, не зная, что делать, уже порылся в карманах, готовясь оплатить любые процедуры, лишь бы помочь бедному созданию. Его сердце трепетало от тревоги, он не думал о деньгах, лишь бы спасти это маленькое чудо. Лайлу отвезли в ветеринарную клинику, где ей поставили капельницу, и начали вводить электролиты и восстановительные растворы. Ветеринары работали с уверенностью, но они знали, что все зависит от силы самой Лайлы. Илья остался с ней, его сердце было наполнено надеждой, хоть страх о ее будущем сжимал его грудь. Он знал, что это не его кошка, но он чувствовал, что она стала его частью. «Ты справишься, Лайла, я верю в тебя», – шептал он, поглаживая ее головку, пока ветеринары работали. Он представлял, как бы все могло быть иначе, если бы он не пришел на площадку, если бы не решился помочь. Лайла должна была найти домой, и именно он был тем, кто мог дать ей эту надежду. К его облегчению через некоторое время Лайла начала проявлять признаки восстановления. Она открывала глаза, пыталась шевелиться, но ужасная жара и страдания все еще оставляли свой след. Илья и Ольга часто приходили в клинику, черпая силы из маленьких побед своей подопечной. Однако Лидия, найдя себя в точке отчаяния, попыталась вернуть Лайлу. Она, хмурясь, пришла в клинику, требуя своего питомца, даже не подумав о последствиях. Но ветеринары сообщили, что это невозможно. Теперь Лайла нуждалась в опеке и заботе, а Илья и его жена Ольга предложили взять ее к себе. Несмотря на протесты Лидии, они стали легально оформлять опеку. Лидия напросилась к врачам, пыталась выяснить, как можно вернуть ее кошку, но ветеринары знали, кто действительно заботится о благополучии Лайлы. Илья и Ольга всегда любили животных, и теперь им предстояло взять на себя ответственность за спасенную жизнь. Они подписали все необходимые бумаги и привезли Лайлу домой в коробке, наполненной мягкими одеялами, которая напоминала о первом дне, когда они ее спасли. С течением времени Лайла, окруженная заботой и вниманием, постепенно восстановилась. Она стала игривой и жизнерадостной кошкой. Ее глубокие глаза теперь светились счастьем, и весело взгляды стали прощальными. Каждый день приносил новые открытия и счастье, и она, казалось, наслаждалась каждым моментом, проведенным с Ильей и Ольгой. Люди, узнавшие о поступке Ильи, начали поддерживать его и Ольгу финансово. Социальные сети заполнились публикациями о кошке-героине, и история Лайлы стала шокирующей, но во многом вдохновляющей. Многие люди приходили к ним с предложениями помочь. Некоторые даже оставляли пожертвования на лечение и уход за животными. Лайла теперь не просто кошка, она стала символом стойкости, решимости и любви. Каждую ночь, когда она уютно устраивалась на кровати Ильи и Ольги, они вспоминали тот день, когда сделали правильный выбор. Когда решились на действия, они оставались равнодушными. История Лайлы стала напоминанием о важности действий в ответ на страдания. Илья осознал, что его поступок изменил не только жизнь Лайлы, но и поднял сознание людей вокруг. Теперь они стали более внимательными к окружающим, высказывая свои мысли и стремясь помогать тем, кто в этом действительно нуждается. Кто-то из соседей, увидев, как легко и просто можно изменить судьбу, тоже стал помогать бездомным животным.
Появился целый микрорайон волонтеров, готовых принять участие в вопросах защиты животных, обустройства для них приютов. С каждым новым днем растущая армия защитников продвигалась в своем стремлении к изменениям. Илья знал, что, выбрав путь сострадания, они с Ольгой сделали больше, чем просто спасли одну жизнь. Они помогли вернуть людям веру в доброту и человечность. Эта история продолжала жить, вдохновляя других делать хороший выбор. Иногда это может быть рискованно, но никто не знает, какую судьбу они могут изменить в результате. Лайла стала символом надежды и новой жизни, и хотя ее путь был тернист, она обрела семью и сообщество, готовое поддерживать и защищать.